Sveiki. Trumpai. Nuo Liepos pirmos prekybos centruose apmokestinami polietileniniai maišeliai. Jų kaina vienas, du centukai. Ir sakoma, kad tai dėl mūsų gerovis, gelbėjant planetą, nes tie maišeliai, jeigu yra nemokami, jie teršia aplinką. Jeigu mokami, jie aplinkos neteršia. Viskas, kas apmokestinta, iš karto netrišia aplinkos. Jau ta pati dainelė buvo ir su automobiliu išmetama tarša. Ir su kitom visom daineliam, kurias gėda šitie valdžioje esantis komunistų, praktiškai liftistai. Šiaip, jeigu žiūrinti globaliai, tai yra dar vienas smūgis į visų. Ir šitoj vietai paslėptas dar vienas dalykas. Vienas, du centukai lyg ir nedaug, bet nuo 2025 m. gegužės planuojama atsisakyti vienų ir dviejų centų monetų Lietuvoje, atspėkite dėl kokios priežasties. Todėl, kad tos monetos teršia. Jos yra vienkartinės kažkodėl tai, taip nusprendė banko analitikė. Jos išskiria kažkokį tai plastiką, teršia, todėl visos kainos bus apvalinamos iki artimiausių 5 centų. Klausimas, o kiek tada kainuos tas vienkartinis polietilėninis maišelis, kuris dabar kainuoja 1 ar 2 centus, už dviejų metų? Štai ir atsakymas, kaip jau dabar keliamos kainos ateityje šitų keurą galvių, dabar valdžioje sėdinčių, rankomis visiškai nemastančių apie paprastus eilinius žmonės. Kuo daugiau pinigų per mokesčius išlūpa iš žmonių, tuo mažesnis yra žmonių savarankiškumas. Ir čia, Tėvinės sąjungos Lietuvos krikščionys demokratai, mokesčių nedidinantis liberalų sąlygis ir aišku, apsinarka šiandien veikėjai Laisvės partija. Dabartiniai Seimo nariai, biudžeto ir finansų komiteto pirmininkas ir visa šaika būtent nori panaikinti vieno iš dviejų centų monetas ir kainas dar. Padėlinti. Tai nuo 1 euro, jeigu kaina iki 1 euro, tai gaunasi 2, 3, 4, 5 procentai kainų didėjimas. Jau suprognozuotas iš anksto po dviejų metų. Tiek trumpai. Проблема в том, что в Европейском Союзе в настоящее время мы используем 100 миллиардов мешков в год, а это составляет 200 мешков на человека каждый год. Это огромная расточительность, потому что очень часто их можно использовать только один раз. После этого их выбрасывают в мусорное ведро или они превращаются в мусор в парках, сельской местности, на пляжах и даже в море. Почти 80% мусора, попадающего в море, поступает с суши, и большая его часть состоит из пластика. В настоящее время мы находим пластиковые пакеты и следы пластика в желудках морских птиц, рыб, а также млекопитающих, таких как выброшенные на берег киты. Так что, очевидно, пришло время действовать. Эта проблема представляет собой серьезную проблему для Европейского Союза, а в прошлом году, в 2015 году, Европейский Союз принял правила, направленные на резкое сокращение использования легких пластиковых пакетов. Очевидно, что правительства сами могут выбирать, как им это делать. Они могут установить целевые показатели по сокращению количества пакетов на 50% к 2019 году и на 80% к 2020 году. 2025 год. Они могут предъявить обвинения. Запреты – это еще один вариант, при условии, что они соответствуют законам Европейского Союза. Так что теперь пришло время и государствам-членам сделать то же самое, чтобы внести свой вклад. У них есть время до конца ноября, чтобы поделиться с нами своими планами. Некоторые государства-члены уже добились больших результатов. В Ирландии в 2010 году был введен двухлетний налог, и потребление пластиковых отходов сократилось почти на 95 процентов. Англия и Нидерланды также выдвинули небольшие обвинения, и это оказалось в равной степени эффективным. С другой стороны, Франция и Италия, например, переходят на полноценные перевязочные материалы, если только пакеты не подаются биологическому разложению и компостированию. Так что еще раз повторяю, мое послание государствам-членам заключается в том, что это выполнимо и необходимо сделать в срочном порядке.